А ось сьогодні до нас завітала Світлана Походенка, завідуюча кафедра психології Запорізького національного технічного університету. Доброго ранку вам. І ми хотіли з вами поспілкуватися сьогодні, взагалі, що таке психологія і чому всі люди так бояться йти до психології. Ну, я б не сказала, що прям всі бояться. Некоторі вже все таки відважуються, і якщо говорити про те, що Я бы сказала, что увеличивается количество людей, которые обращаются к психологу, которые решаются на этот шаг хотя с моей точки зрения сложившейся ситуации которая сейчас у нас складывается психологическая помощь она нужна абсолютно каждому человеку потому что то количество боли горя э, за вот последние два года которые ну каждая семья пережила каждый человек который сейчас э, живет в украине он в той или иной степени пережил утрату за эти два года он в той или иной степени э, э, пережил некоторые психотравмирующие события поэтому помощь нужна всем. Просто, возможно, не каждый осведомляет, на какую миру он этой помощи потребует. Да, именно так. С одной стороны, не каждый осознает, с другой стороны, у нас как будто бы нет в культуре. так вот то, того, что если, например, твое психологическое состояние ухудшается, нужно обратиться к психологу. Э, многие люди искренне считают, что с психологическими проблемами они должны справиться сами. Або просто тримают да. их да. в середине И, и это особенно опасно, вот, вот этот первый миф, что это, ну, это же я же не заболел, да, там ничего же такого вроде со мной не происходит, я должен справиться сам, он самый опасный, потому что человек удерживает внутри себя напряжение, как вы правильно сказали, а вот это вот накопленное напряжение, оно со временем может приводить к целому ряду психосоматических заболеваний, с одной стороны, а с другой стороны, ведь он же тратит энергию, но вот у него есть какой-то внутренний процесс. Такое же количество сил он тратит на то, чтобы удержать эту энергию внутри. Таким образом, энергии для внешнего действия, для реализации планов, целей, для того, чтобы ну, сделать то, что человек запланировал, у него становится меньше. Вот. Снижается его социальная эффективность. Уменьшается, например, его эмоциональная активность, потому что он очень да, и более того, может быть, вам знакомо такое состояние, вот вроде бы ну так, чувствуешь себя уставшим, думаешь, а что такое делал, вроде ничего не делал а уже устал. Бывает, просыпаешься утром и уже устал. Ну вот нет вот этого ощущения легкости, бодрости после того, как ты отдыхал. Вот это уже и есть признак того, что человек удерживает больше, чем он способен, чем... Ну то, что он тратит некоторое количество сил на удержание внутри себя напряжения. А вы же людине складно доверитесь кому-то из властной проблемы. Ну, мне кажется, что даже не в этом главное сложность. Это всегда сложно, конечно, особенно незнакомому человеку. Но бывает даже легче довериться незнакомому, чем ну, кому-то из своих друзей или близких. Проблема не в этом. Проблема в том, что люди не верят, что им это может помочь. И я думаю, это связано с тем, что ну, вот сама эта психологическая помощь она же не может быть оказана моментально. Даже те люди, которые обращались... Ну, и приходили когда-нибудь к психологу, я уверена, что ну, больше половины, э, они ушли с представлением о том, что психолог им ничем не помог. И вот э, мне хотелось бы немножко объяснить, почему. Вот э, психолог, он же, собственно, что делает? Он не дает советов. Почему психолог не дает советов? Потому что то, что подходит одному человеку, может быть совершенно неподходящий для другого. Даже если какая-то ситуация очень похожая, там ситуация развода или ситуация утраты, то для одного хорошо в этой ситуации сохранить семью, а для другого хорошо эту семью ну, оставить. Будь у да. для каждого индивидуума. Да. Вот, поэтому для психолога, для того, чтобы ну, хотя бы понять, что происходит с человеком, нужно некоторое время. Вот если мы обращаемся к доктору, мы же тратим какое-то количество, ну скажем, средств времени на постановку диагноза. А психолог он как будто бы должен сразу вот увидеть и вот да, сразу крючок, понять, и да сразу понять да сразу понять что с человеком сразу ему помочь и желательно чтобы все это в течение часа случилось и желательно чтобы еще и стоило это недорого а лучше бесплатно ну так как у нас сейчас в культуре принято ну потому что вроде бы это такая помощь а что он делал психолог? он же вроде бы ничего не делал ну просто посидел ну что-то сказал поэтому первые несколько встреч с психологом они всегда имеют диагностический характер и, конечно, каких-то серьезных, кардинальных изменений, ну, их, в принципе, не может произойти. Вот. А с другой стороны, многие люди отмечают улучшения, даже после одной там встречи или двух. Это почему происходит, собственно? Ну, по -про простой причине, просто человек выговорился. Это не то, что ему психолог помог, а просто он выговорился. Вот. А такая уже серьезная работа психологическая, психо психотерапевтическая, она в течение длительного времени, ну, как минимум 4-5 встреч нужны диагностические. А лишь в этом и проблема, в том, что хочется прийти и сразу позбавиться от всех своих проблем и от ну, всех... Да, если бы это было возможно и так просто, да, то, собственно говоря, профессии бы такой не, не было. да, то есть специфика с так, что вот пришел... зі своєю проблемою, так, розповів, і одразу все вийшов такий на крилах. За кордоном ось дійсно поширена така практика, да. коли у кожного фактично є психолог, Именно. до якого можна звернутися. Як гадаєте, чи дійде до цього ось наше, скажімо, суспільство? Думаю, так. Да. Думаю, да. І думаю, що очень скоро. Навіть є закони психотерапії, який він в Верховної Раді вже давно лежить. Просто как, ну, актуальні, все время мешають его прийняттю. У нас просто вот эта вот э, психологическая практика или, собственно, не медикаментозная психотерапия, она не очень легитимизирована пока в стране. И отчасти поэтому еще не происходит, э, ну вот, э, ну, так сказать, ну, ее стабильное развитие, даже не знаю, по-другому как сказать. Для того, чтобы эта практика реализовалась, нужно, чтобы была осуществлена система государственного лицензирования, повышения квалификации частно практикующих специалистов. Вот. А пока такого нету, то, конечно, есть и люди невысококвалифицированные. Но этого тоже бояться не нужно, потому что вы придете к психологу, вы послушаете. Что обязательно нужно у психолога спросить? У психолога нужно спросить документы об его образовании. И э, это не только диплом академического вуза, а это обязательно диплом академического вуза о том, что он психолог или врач, ну, что он получил какое-то базовое образование в области либо психологии, либо психиатрии, потому что э, человек будет иметь дело с глубинными личностными структурами, это может быть опасно, если это совсем не специалист. И второе, это нужно поинтересоваться, где он получил добавочное образование, которое могло бы, потому что академический вуз он не дает навыков психотерапевтической Это помощи. будет еще подвышена по да, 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 В рамках одного из подходов психотерапевтических у нас их много. Это психоанализ, гештальт-терапия, арт-терапия, символ драма, телесно-ориентированная терапия. Такие институты есть, которые готовят и занимаются повышением квалификации. В чем там особенность? что специалисты, которые проходили такие программы, обязательным компонентом этого обучения является большое количество часов личной терапии для самого психолога. То есть э, вот этот сертификат о добавочном образовании, он, собственно, гарантирует клиенту, что сам психолог, он свои проблемы некоторым образом ну, прорабатывал. Сказать, что можно проработать все свои проблемы я бы не решилась, но он их прорабатывал. Так метафорически, если то в свой внутренний лабиринт и к своему внутреннему минотавру он ходил, знает путь туда и знает выход. И для клиента чем это, ну, собственно, хорошо, что он застрахован от того, что во время сеанса его терапевт сам окажется в какой-нибудь сложной для себя ситуации, или что он за счет этого времени, которое оплачено клиентом, станет решать свои собственные проблемы, ну, там, не говоря уже там о... о вещах, связанных с манипулированием клиентом, да, там, с влиянием каким-то. Ну, я про это даже говорить не хочу, этого пока вот, нету. А власне миф повязаний с психологией, и в связи с вернением сама до психолога? Ну, вот первый миф как раз состоит в том, что психолог, он дает советы, и что вот психо, ты придешь к психологу, психолог тебе посоветует, и это поможет. То есть это точно нет. Во-первых, психологи не советуют, в принципе, их с самого первого курса, это последнего, учат не давать советов, а разбираться с внутренним миром. Вот. А второе, что даже если, ну, бывает, клиент требует и а говорит, нет, дайте совет, но все-таки хочу. Вот. Это вряд ли помогает человеку. И вот из моей практики бывает чаще так, что когда даже Человек говорит, да там ну, говоришь, ну вот так вот можно сделать. Он говорит, что, ну это я и сам типа знал. Я и сам знал, что можно так сделать. Это первый миф. Второй миф <coughs>, связан с тем, что работать и делать, что-то будет психолог с человеком. А, а на самом деле, любимая, я согласна да, собственно, психолог, ну это проводник, да, там, это человек, который пойдет с тобой рядом в твой внутренний мир, потому что сам человек, когда он обращается к своему внутреннему содержанию, он скорее ходит по кругу. Но вот когда, ну, может быть, знакомый вам и нашим зрителям, ситуация, когда обдумываешь одну и ту же ситуацию, да, там многократно, да, там, она снова и снова, снова и снова, да, там каких-то аспектах повторяется. Есть ситуации, которые повторяются у нас в жизни. Ну, как мы говорим про которые на одни и те же грабли. Mm -hmm. Мы их знаем, эти грабли, они родные. И тем не менее, мы все равно на них продолжаем наступать. Вот. Так вот, для этого-то и нужен психолог. Это проводник, это честное зеркало, которое там вот не будет говорить, что ты на свете всех милее, всех румянее и белее. Да? Там, а yeah, скажет да, некоторую человеку, ну, более, по -по позволит более реальную картину увидеть своей жизни и вместе да. ну плюс конечно психолог он человек с образованием у него есть некоторые теоретические модели в опыте да там которые он может применить что для понимания ситуации и сказать вот но в общем все решения все действия все равно придется принимать самому человеку Спасибі вам, що завітали. Не тримайте свої проблеми у собі, боріться з ними разом із кваліфікованими спеціалістами, а клар, краще взагалі позбавляйтесь від них. А поки що, залиша.